Я приветствую вас, дорогие друзья, уважаемые гости и подписчики моего канала. Всем большое спасибо, что следите за новыми выпусками, ставите лайки, комментируете и обсуждаете вот это буйство геополитическое. Сергей Датюк, украинский философ, на связи прямо сейчас. Сергей Аркадьевич, приветствую вас. Добрый день. Сергей Аркадьевич, ну что, собственно, получили мы декоративный ультиматум Трампа. Так пишет Медведев. Пишет сдержанно, но по сути он где-то прав. 50 дней на принятие неких решений. Одни говорят, что это 50 дней для того, чтобы Путину довоевать. Другие говорят, что это срок, чтобы каким-то образом вывести баланс по линии фронта, ну и усадить стороны за стол переговоров. Третьи вообще видят коммерческую жилку бизнесмена Трампа, мол, классно как, да, то есть мы будем продавать оружие, Европа будет покупать, оплата 100%, ну а там, собственно, за демократию украинцы повоюют и за Европу тоже. Как вы оцениваете результаты вот этого большого заявления по России? Родила ли гора мышь? Или мы действительно сейчас находимся в финальной, решающей стадии противостояния? Чтобы оценивать результаты, нужно же понимать, с точки зрения чего их оценивать. Их оценивать с точки зрения мировой перспективы – это одно дело. С точки зрения перспективы Украины – дело другое. Ну или Россия – дело третье, ну или Европа, Китай, США – дело четвертое, пятое, шестое. Это же вопрос оценки интересов, если даже не сказать перспектив или заинтересованности в тех или иных перспективах. Действия Трампа, начиная вот уже фактически с начала лета, ничего не меняют в мире. А слово вообще. У него было 100 дней, в которых он мог что-то поменять в мире. Но именно отсутствие представлений, что именно нужно менять, метания, причем метания хаотические, они позволили только что-то понять европейцам, китайцам, русским, да и украинцам тоже, что-то понять о мире. Даже не об Америке, а о мире. И попытаться хоть как-то скорректировать сползание в мировой конфликт как таковой. Но с моей точки зрения коррекции не произошло. И мне кажется, что причина та же, что и в Украине. Мы-то думали, что война заставит нас меняться, причем меняться гораздо быстрее, чем враг. Но отнюдь масса людей готовы прятаться, готовы бежать, готовы умирать, но не готовы меняться. И, собственно, это и есть причина кризиса и даже катастрофы мировой. Она именно так устроена, когда люди в своем большинстве не хотят меняться. Война возникает не потому, что есть агрессор. Агрессор – это элемент случайный. Но может быть и этот агрессором, а может быть и этот. На самом деле для мировых изменений даже большого значения не имеет, кто агрессор. Сталин бы начал войну, Гитлер бы начал войну. Это не суть важно. Ну там или Япония бы начала войну, Хирохита, да, или там Муссолини бы начал войну. Это не имеет принципиального значения. С этой точки зрения то, что творит Трамп, ни сейчас не имеет значения, ни потом. Ну хорошо, дали бы нам сейчас оружие по максимуму, вот сколько бы смогла Америка. И ввели бы санкции по максимуму, какие бы только могла сделать Америка и выдержать Европа. Принципиально это бы ничего не поменяло. Поскольку война давно уже не решается на фронте. Я не могу донести эту мысль до украинцев. Они по-прежнему считают, что на фронте это не так. Исход войны не решается на фронте. Исход войны решается
А? Смотрите, я просто хочу прервать, потому что как бы повеяло таким определенным фатализмом от вас. Штука не свойственная, мы не первый раз встречаемся. Но погодите, мы имеем на самом деле четкие предпосылки как бы делать умозаключение, что произошел конкретный договорняк там, того же Трампа и Путина. Конкретно есть определенная стратегия, да, есть симпатия, допустим, Америки в сторону Российской Федерации. Причем симпатия не потому, что там нас не любят, условно, да, украинцев, а потому что, как вы вначале заявили, заинтересованность другого порядка и другой уровень. Вот эти его слова, там, да, вот я звоню, как мы хорошо говорим, а потом Мелания подходит, а там разбомбили город, ну вот это все. То есть это все слова, которым как бы обличили эту форму. Хорошо, тогда я вас спрашиваю, где это все происходит, в каком пространстве? Это на фронте? Вот то, что вы только что рассказали, это где происходит? Нет, Ну это же не на фронте. Смотрите, какая история. Не, ну это, постойте, это на фронте происходит или нет? Это же простой вопрос. Где это все, вот то, что вы рассказываете, где это происходит? Это происходит в гуманитарном пространстве. Ну, Другое дело, что вы хотите сказать, что тайная дипломатия имеет значение. Нет, отвечаю вам я, никогда не имела, не имеет и не будет иметь никакого значения тайная дипломатия. Особенно в том мире, где есть условная тайна политики, социальные сети, очень хорошая связность обществ на уровне прямых контактов, межпрофессиональных, внутрипартийных и так далее, и так далее, и так далее. То есть не просто социальные сети, а еще и непосредственные общественные сети или социальные сети при живом общении. Вот когда все это есть, и это высококоннективно, события на фронте ничего не поменяют. Все будет меняться лишь по... Что может поменять? У вас, смотрите, вот фронт ничего не меняет. Даю прямой тайная ответ. дипломатия ничего не меняет. Не меняет. Только представление в гуманитарном пространстве. Это означает, что обе стороны, Украина и Россия, должны поменять свои представления в сторону совместности. Имперский проект закончен, его не будет, он не будет существовать. И хоть сотни еще экспертов выступят и будут доказывать, что он существует. Нет, у него перспектив нет. Националистический проект Украины не будет существовать. И пусть несколько сотен экспертов выступят и будут мне доказывать, все, он закончен. Эти проекты закончены. У нас нет сил и в одной, и в другой стране, чтобы это публично предъявить. Потому что мы очень постепенно меняем общественное сознание в одной и в другой стране. И пока это общественное сознание будет меняться, то есть пока ему будут очень долго, предметно, с кровью, с кровавыми жертвами объяснять, что это тупик, пока общественное сознание не поменяется в гуманитарном пространстве, война не может закончиться. Ну так, смотрите, тут... Ну, это наша любимая с вами тема, мы так беседуем по поводу там, как поменять представление. Вот через кровь и смерти и ужасы меняется представление. Не через саму по себе кровь. Сама по себе кровь может быть не показана по телевизору, и она не будет иметь никакого значения. Но разве что уже потом придут люди и расскажут, как это все будет кроваво. И в России, и в Украине. Нет. Именно кровь в телемарафоне. Ее как гвоздями забивают и у нас, и российская пропаганда. Смотрите, к чему это ведет. Смотрите, к чему это ведет. А российская пропаганда умнее, она еще и пытается скрывать все атаки. То есть об атаке на некоторое место в России знают только в этом месте, потому что видят. В остальном это не сообщается. Ровно то же самое в Украине. Ровно то же самое старается, но хуже делать в Украине. Ровно то же самое. Но телемарафон усердствует в том, что очень детально показать зверство. Точно так же в России. Не дай бог мы куда не туда попадем. Обязательно в России покажут. И вот эта двойственность и вот это представление постепенно, очень не спеша, меняет представление о том, что перспектива имперская и националистическая тупиковые. Смотрите, это происходит сейчас. Вы сейчас, ну, мне просто так кажется, вы сейчас пристегиваете и там круглое пытаетесь с холодным отсечь. Я имею в виду националистический проект и имперский. Это разные по своей сути, Конечно, скажем так, проекты.
Когда вы говорите Да, о том, тупики что... разные. Вот вы когда идете по лабиринту, у вас один тупик, он с загогулиной, а другой тупик прямой, и в нем стена. И что это меняет? Ничего не меняет. Лабиринт можно пройти, только избежав тупиков. И тот, и другой проекты тупиковые. А тупики разные. И что? Вот что из этого, что они разные? Конечно, Понимаете, в разные. чем дело? Когда вы говорите о зверствах, то здесь есть уровни зверств. Вы Да никаких говорите, уровней зверств вы нету. говорите, Если все вы происходит говорите, возле вас, принципиальной разницы, что вы видите одного убитого ребенка и 10 людей убитых, никакой нет, поверьте мне. есть принципиальная разница. Человек погиб Нету никакой на принципиальной поле разницы. боя или от войны в прямом смысле этого слова, когда там дрон прилетел там, в Луганск, в Донецк, в Белгород, Довожу в до Киев, вашего во сведения Львов. так на всякий случай. Или, Нынешняя война... или есть разница, когда это тебя Нет, тянут на нет. войну, хватают за Скажите, ноги и головой вы бьют об общались с землю. фронтовиками? Конечно. С фронтовиками, да. Вы задавали им простой вопрос. Вы видите смерть? Вот это очень простой вопрос. Вопрос фронтовику. Вы видели смерть? Большинство фронтовиков скажет «иногда». Это не Первая и даже не Вторая мировая война, где ковровые бомбардировки, где ты видишь реально, как происходят смерти. Смерти даже на фронте видят редко. Точно так же в тылу. Вы редко видите смерти. Попадете в место прилета, увидите. Не попадете, не увидите. Понимаете? Это вот и есть, ну, кажется, у нас что это большое достижение. Нет ковровых бомбометаний, нет близкого фронта, и мы редко видим смерть. И вот для того, чтобы мы ее чаще видели и быстрее менялись, создано телевидение. Оно нам показывает смерть. Вот если вы не увидели, вам с утра телемарафон, ну, в Украине покажет. Смотрите, вот дом, вот жена, вот убитые дети, или наоборот, дети, вот убитая мать или убитый отец, смотрите, а вот еще люди, а вот скорой помощи, а вот повторный удар. Вам это все детально покажут и посмакуют вот в этом, ну, каком-то дьявольском смаковании, да? Вам это все покажут, и только так до вас доходит. Потому что иначе вас не доходит, иначе вы думать будете, что националистический проект – это хорошо для украинцев, а имперский проект – это хорошо для русских. И вы не начнете договариваться. Только признание тупиковости существующих до войны проектов позволит нам договориться. Это простая вещь, которую я хочу донести. Я ее повторяю, но вы все сопротивляетесь. Это значит, что и вы еще не поняли. Ну, проекты проектами. Смотрите, войну И что? Трамп может закончить или нет? Трамп нет. Он ее не начинал, ее не может закончить. Вы же понимаете, в чем штука? Была надежда на Трампа, что он предъявит некое новое мировое видение, и у него было 100 дней на это. Ну, например, прекратить существование НАТО, как огромный источник проблем и для Украины, и для России, и для Европы. Как-то предложит реформу ООН. Худо-бедно, хоть куда-то, хоть какую-то. Он этого не сделал. Предложит иную систему совместной безопасности с Европой. Все, что он сделал, он сказал Европе, каждый сам за себя. Это не политика. Это черт знает что. Все же ожидали, что и как бы он порешает вопросы как-то с Китаем, чтобы не втягиваться в войну. Тайная дипломатия не дает гарантий. Вот Трамп и в первом своем... смотрите, это при том, что я поддерживаю Трампа. Я поддерживаю Трампа. Я вот как бы при всем, он гораздо больше вносит, вот даже своей хаотичной деятельностью, гораздо больше изменений в мир, чем Байден. Он заставляет хоть как-то шевелиться, потому что Байден это, ну, как бы президент, которого не было. Трамп президент, который есть. Другое дело, что он действует хаотично, и у него нет представления ни о более позитивной перспективе, ни о каких-то шагах проектностей. Ничего этого нет. Тем не менее, он разрушитель. И вот, может быть, его разрушение что-то в мире поменяет и как-то, ну, улучшит, да, наше комфортное нахождение в катастрофе. Может быть. А может и нет. Почему И вот в это вот есть катастрофе? проблема. Почему в катастрофе комфортно? Мне вот интересно.
В катастрофе комфорт, если вы видите выход, ну, катастрофа началась, вы видите выход и вы видите перспективу, тогда она комфортна, потому что вы можете пережить что угодно. Если вы входите в катастрофу, а вы не видите ни времени ее происхождения, ни выхода из нее, вы находитесь в унынии, в депрессии, в отрицании всего, что происходит, в непонимании. 3D, да? Дезориентация, дезорганизация и деградация. Вот это вот с вами происходит. Ну, смотрите, выход, ну, по крайней мере, то, что публично, опять-таки, на том же телемарафоне, вами упомянутом, говорят, выход из всего для украинцев в том, что Россия развалится, Кремль сгорит, и, собственно, все, понимаете? И этой мыслью, получается, живут и делают, эта мысль делает катастрофу комфортной? Постойте. Телемарафон не ставит себе задачу сделать комфортную катастрофу, потому что у телемарафона нет представления о катастрофе. Я вам скажу, какое представление сейчас я пытаюсь выработать у украинцев и у телемарафона. Понятно, что из войны надо выходить и как-то ее оценивать. Понятно, что поскольку территориальное завоевание есть, то Россия объявит свою победу. Так или иначе, займет она еще 3, 5, 10 сел, не займет она эти села. Значения не имеет. Она все равно захватила территорию, и как-то она будет говорить, что в основном она демилитаризировала и денацифицировала Украину. Допустим, да? Допустим. Что должна сказать Украина? Украина не может признать поражение, потому что это депрессия, уныние и так далее. Украина не может признать прямую победу, потому что это будет глупо. Многие будут знать, что это не так. Украина может создать представление о том, что мы выстояли. Да? То есть большая или более сильная сторона думает, что победила, но она на самом деле не победила, а мы выстояли. Вот это представление о том, что мы выстояли, несмотря на большую силу врага, это не победа, но это и не поражение. И вот очень важное, и вот это представление, да, мы выстояли, оно может создать какую-то минимальную долю уверенности и, как я говорил, комфорта в той катастрофе, которая наступит после войны. Она наступит, потому что экономика разрушена, государства практически нет, конституция не работает, общество расколото и так далее, и так далее, и так далее. Есть масса последствий войны. И с ними мы не сможем справиться ни за 5, ни даже за 10 лет. И вот это и есть та проблема, самая важная проблема, которая сегодня перед нами стоит. У нас до сих пор нет представления, в котором мы можем жить после войны. Потому что то, что предъявляет марафон, лживое, манипулятивное представление. Вот эту мысль я хочу донести. Так а в чем ложь? Ну, смотрите. Ложь чего? Ну, вот смотрите. Они же говорят про победу. Они постоянно говорят про победу, что мы победим. Ну, скажут, что выстояли, уже победили. Какая разница? Дело не в этом. Вы говорите о... Вы выстояли, это не победили. Но это вы считаете, что не победили. А людей научат думать, что победили. Все понимают. Но вопрос же, смотрите, как бы я-то что говорю? Вы говорите для меня мы. Это выстоять важно. Ну, тут же важный вопрос. Кто мы? Какие украинцы? Те, которых там блогеры матерят, что если мой мальчик, школьник, будет бить в лицо, если услышит русскую речь... Что-то, смотрите, кто бы ни считал себя украинцем, важно, чтобы он исходил из того, что мы выстояли. Потому что дальше ответ следующий. Нам надо все поменять или надо вернуть довоенную Украину? И вот этот ответ, что выстояли мы, но... Там дальше запятая, да, но не благодаря государству, не благодаря работе Кабмину, не благодаря работе офиса президента, а благодаря другим условиям, да, работы общества, помощи партнеров, добровольцам, да, тех, кто до сих пор, до самого последнего дня войны продолжал финансирование собственно, воинов на фронте, потому что государство же так не выступило и не сказало, что прекратите финансировать войну, мы берем все на себя. Потому что до сих пор деньги непонятно куда идут.
Вернее, понятно, на проекты, которые во время войны не нужны. И это постоянно вскрывается и заслуживает своей критики. Но мы так и не финансируем войну преимущественно. До сих пор. У нас масса денег идет не туда, не на войну. В этом смысле вот попытка сказать, что мы выстояли как победили, это и будет означать, что изменения не нужны. Вот только в этом смысле важно. Вывод из этого. Если изменения не нужны, значит, надо оставлять ту конституцию, что была. Надо оставлять те же экономические структуры, которые были. Все это законодательство, все надо оставлять. Но, как всегда, чтобы были новые лица. Вот немножко мы обновим лица, к власти придут молодые красивые парни и девушки, и все у нас наладится. Не наладится. Вот меня это интересует. Нужны фундаментальные изменения. Фундаментальные – это значит, начиная с Конституции. Потому что не может так быть, что во время войны Конституция прекратила свое действие, а потом мы сделали вид, словно она работала. Но это значит, что мы будем врать самим себе. У нас же масса неконституционных вещей происходит, и люди, ну даже уже не закрывают глаза, но ничего не делают. То есть нет выступлений, потому что как бы понятно, что во время войны выступать против власти, ну немножко, даже если власть творит дичь, да, неконституционную дичь, то против нее выступать как-то, ну, неправильно. Но после войны надо за все это дело спросить. А как иначе? А иначе ничего не будет, иначе изменений не будет, иначе будет все то же самое, иначе война повторится. Есть риски, ну, многие их там озвучивают, причем озвучивают в крайне, ну, там, негативном варианте, как вот, мол, не хотите воевать, а что ж вы хотите? Хотите русский мир? Но тут, понимаете, в чем как бы такая есть западня, смысловая прежде всего, не идеологическая. Про идеологию там вы прокомментируете, если хотите. Что в системе распада уже хоть какая-то система, которая есть, выглядит привлекательнее. И не может ли так получиться, что условно ложь о Конституции, о нашем порядке, который изменился за годы войны, украинском порядке, да, сделает так, что, ну, условно, русский мир, который там несут на тыловых, в общем, неподконтрольных оккупированных территориях, да, будет выглядеть лучше для того же украинца, чем ну, украинца, который воевал 3 года. Мы рискуем или будет ров с крокодилами? Смотрите, попытка в пропаганде применять радикальное противопоставление, она работает первый год войны. Потом она постепенно стирается. Потому что, а если не воевать русский мир? Нет. Есть множество проектов. Если не воевать, то даже не, ну, как бы, даже не европейский мир, даже всечеловечество. Даже принципиально иная конституция. И это не про русский мир. Я вам скажу больше, что даже в России не везде будет русский мир. Потому что русский мир, по большому счету, идеология, которая тоже показала свою бесчеловечную сущность. Понимаете? Русский мир не может быть привлекательным, если он творит зверство. И как бы вы потом не оправдывали эти зверства, простые люди всегда будут понимать, что это зверство. Многие вещи фронтовики, которые придут, просто расскажут. Русские уже это видят, потому что люди так или иначе раненые, инвалиды возвращаются и все это рассказывают. Это скрыть будет невозможно. Вот Советский Союз потратил очень много усилий на то, чтобы скрыть правду о Второй мировой войне. Все равно не смог. Она раскрылась не сразу. Через 2, 3, 4, 5, 6, 7, даже сегодня она раскрывается. Но невозможно скрыть правду о войне для нынешних и будущих поколений. Нынешние просто знают, как оно было, а следующим расскажут, потому что будут произведены исследования. Русский мир – это бесчеловечная идеология. Она опасна для самой России. И в этом смысле, ну, не будет русского мира даже в России. Поэтому, ну, бояться русского мира, конечно, можно в пропагандистских целях, но дело это бессмысленное и бесперспективное. А что будет, вернее так,
А какой мир будет, если не украинский и не русский? А вот это хороший вопрос. На него нужно отвечать. Но проблема в том, что мы сейчас не готовы отвечать, мы слишком расколоты и злы внутри себя. Ни о чем нельзя говорить, чтобы тебя не обвинили в том, что ты либо агент врага, либо враг. Это значит, что общество невротизировано, психотизировано и практически к конструктивному разговору не способно. Значит, надо молчать в значительной степени о возможной совместности. Если тут риск, как вы спрашиваете, конечно. Если не начнем конструктивно общаться, то, собственно, перспективы и России, и Украины выглядят безрадостно, не позитивненько. Почему И вы вот это все и есть. время, я вот хочу просто понять, почему вы все время пристегиваете Россию? Потому что я формирую некий общий дискурс, внутри которого можно будет договариваться. И показываю, что и в России не так, и у нас не так. Поэтому не пристегиваю, прямо и говорю. Правды нет ни на одной из сторон, потому что они воюют. Если две правды воюют, ни одна из них не является правдой. Правда лишь та, которая может привести к миру, созиданию, любви, согласию и так далее. Вот это правда. Все остальное – это ложь. Да, это очень радикальное понимание правды. Но если вы посмотрите в Древней Греции, именно так она и понималась. Никак иначе. Правда не воюет. Если ей приходится воевать, то это уже неправда. Глубоко, но ошибочно. Потому что каждая сторона, которая воюет, у них своя правда. А правда в Украине, украинского воина, она меняется. А правда россиянина, И смотрите, получается, только укрепляется в этой пропаганде. и- Ну вот нет, смотрите, не укрепляется. я приведу прямой И в пример. России Нам тоже же не как? все так Мы же радужно. смеялись. Я не говорю, что там радужно. Мы говорим сейчас тему правды, сейчас с вами обсуждаем. Смотрите, Да. нам говорили о том, что... и все смеялись. Русские говорят, мы воюем с НАТО. И все такие, ха-ха-ха в Украине, какой НАТО? Вот Петька, вот Микола, вот еще, какое НАТО? Сейчас мы видим, прошло какое-то время, НАТО конкретно будет покупать оружие, поставлять Украине. Мы записываем ролики, ищем испаноязычного какого-то переводчика в 110-ю бригаду. Минобороны официально выходит на испанском языке и говорит, давай, мол, в сомбрерчике, приходи к нам воевать. То есть у нас меняется вот это восприятие, а там, получается, действительно как бы нападает НАТО просто руками украинцев. То есть там подтверждается, у нас рушится. По большому счету, я в Украине один из немногих, кто был на всем протяжении, с момента возникновения идеи против НАТО. Но проблема в том, что русские до сих пор воюют не с НАТО, а с иллюзиями украинцев по поводу НАТО. Объясните. Объясню. Нас в НАТО не ждут, нас туда не примут. И это ложная перспектива для Украины. Действительно или истинная перспектива для Украины? Создание собственной системы обороноспособности и, ну, как бы я не люблю слово безопасности, а, скажем так, вооруженности, да? И вот это для нас позитивная перспектива. Мы должны иметь военную промышленность, которая по минимуму процентов на 80 обеспечивает страну. Все остальное 20, как инновационные некие вещи мы можем закупать, потом их осваивать и тоже производить у себя. Это нормальная практика, как бы во всех странах присутствует. Вот это для нас действительно истинный, правдивый путь. Все остальное это иллюзия. Потому что мы уже это прошли. Когда мы воюем, и в разгар войны оказывается, что в американском Сенате все останавливается, и мы ничего не можем сделать. Вот война как бы на давальческом оружии и боеприпасах, да, в складчину со всеми странами Запада, это война, которая не выигрывается. Этот опыт мы уже получили. Хотим мы осознавать этот опыт и рефлексировать, не хотим. Это вопрос людей, которые сегодня это делают. Не сумеют эти осознать, их сметут, придут другие, которые будут это осознавать. Это уже не вопрос даже как бы отдельных личностей или групп, или партий, или политических сил. Это вообще не этот вопрос. Потому что мы не можем, как правило, повлиять на своих потомков существенным образом. У них будет свой ум, и они все это будут прекрасно видеть и понимать. Поэтому
иллюзии НАТО после войны в Украине умрут. Было бы хорошо, чтобы вместе с самим НАТО, поскольку она показала свою полную неспособность к какому бы то ни было военному участию в конфликте, кроме как снабженца. Ну, как бы видеть опасность в НАТО как в снабженцах, такое себе. Сегодня день государственности. Поздравляю. Да, Зеленский поздравил, говорит, украинцы были здесь, будут, есть и всегда на этой А земле. при чем тут украинцы к государственности? Вот я тоже бы хотел спросить у вас, понимаете, потому что разное понятие. Я бы скорее видел день как бы украинства как день злуки, да, как день совместности, вот, соборности. Вот как бы такие бы праздники выделял. Государственность – это то, что у украинцев традиционно было очень слабо, и к чему украинцы относятся по-разному, но всегда с подозрением. Потому что государство в этой войне показало себя не просто не с лучшей, а с отвратительной стороны. Да я бы даже сказал больше. Элита себя показала как такая, которая не воевать, не поддерживать войну не способна в массе своей. Да? Ну, то есть были такие, кто оказался способен и пошел на фронт, и поддерживает фронт, но в массе своей она оказалась неблагородной, скажем так, мягко. И с этой точки зрения э, как бы государственность не имеет элитной поддержки. А государственность, которая не имеет элитной поддержки, ну, это государственность условная, потому что она неизбежно попадает во внешнее управление и очень часто не осознает или, осознав, отрицает это. Государство, проигравшее войну, Ну, это приговор народу. это же надо, чтобы государство, которое признает, что оно проиграло в войну, рискует, что его разрушат, да, заменят. Поэтому интерес всякого государства говорить, что оно выстояло, что оно не проиграло войну. Может, не победило, но не проиграло. Поэтому это его шанс пропетлять и остаться. Поэтому, когда мы говорим о войне, не надо слушать, что говорят представители государства. Ну, о результатах войны не надо слушать, что говорят представители государства, потому что они хотят остаться у власти. С этой точки зрения их аналитика неинтересна. Ну, разве что бывает такое, что человек уходит с государственной должности, да, и оказывается, что он умный, да, и как бы очень умные вещи говорит, но он уже не говорит, что государство побеждает в этой войне. Он говорит что-то другое. Поэтому, ну, вот даже люди государства интересны, некоторые люди государства интересны тогда, когда они уходят с государственных постов, с государственных должностей. Вот тогда они становятся интересными. А пока они там, они как бы вынуждены говорить не от себя. Сергей Аркадьевич, Да. зачем Келлах приехал? Кто приехал? Кит Келлог. А, в этом смысле. Нет, ну мне это не интересно. Я читаю, к сожалению, всю эту аналитику интриг, как там он приехал, как убалтывали Зеленского, как Трамп договорился с Путиным, что 60 дней дайте, мы всю тут быстренько закончим, за это мы вам Иран, а Иран не захотел, поэтому 10 дней прошло, и президент Трамп дал еще 50 дней. Я это все читаю, к сожалению. Просто я говорить об этом не хочу, потому что, ну, это такое что-то, не имеющее отношения к перспективе, что даже неинтересно о нем рассуждать. Почему приехал согласовать позицию, которую будет выдвигать Трамп? Мы вам, вот, патриоты и кое-какое вооружение, вы же хотели, но за это вот подождите, скоро всего вдоволь будет, да? Дайте еще 50 дней, а после этого уж мы такие санкции включим, что Россия испугается, и вы ее победите. Если, вот я не просто так о государственности этот день вспомнил, если попробовать разобраться, значит,
Президента во время войны менять нельзя. Премьер-министра во время войны менять можно. Есть определенные претензии к этим всем поползновениям, предложения там Юлии Свириденко возглавить правительство, мол, военное положение как бы дает карт-бланш Зеленскому на все, который признавался в фильме BBC, что он не будет 30-35 лет у власти, но все к тому идет. Как вам кажется, не переходим ли мы ту черту, когда уже этот вопрос, ну, условно, легитимности, ну, вот там, законности твоего нахождения у власти, быстренько-быстренько затрут, замнут, и все уже забудут, сколько там, кто, когда был, и, собственно, у нас так вот новая страница и перелистнется, да, и как бы уже абсолютно неважно будет, там, легитимный, нелегитимный, просто все будут принимать вот это как бы положение вещей и продлевать опять и опять военное положение, подтверждая, так сказать, вот эти полномочия. Понимаете, если стратегической элиты нет, мы находимся во внешнем управлении. Принципиального значения, кто будет компрадорским координатором, вообще не имеет значения. Конечно, хорошо, чтобы он был привлекательной внешности. Ну, как бы не косноязычный, понятно изъясняющийся, привлекательный. Ну, и как бы существующий премьер-министр подходил. Ну, хотите оживить, поставить женщину? Ну, оживите, поставьте женщину. Это ничего не поменяет. Все решается вопросом, есть у вас стратегическая элита или нет. Если есть, у вас есть шанс. Если нет, кого не поставь, будет все так же хорошо. Значит, тогда это, вот опять-таки, значит, тогда это глобальная ошибка размышлять о каких-то проектах, проектностях. Что дадут, то и будем строить. Но, во-первых, о проектностях у нас говорят очень редко. Тем более реже отвечают на вопрос, что такое стратегия, как с ней соотносятся проекты, программы, планы. У нас же как бы президент планами оперирует, он проектами и программами не очень, а про стратегии у нас говорят как что-то, что было презентовано, да, что в презентации было представлено. А у нас как бы такое очень потребительское, я бы сказал, даже популярное представление о стратегии. Поэтому, ну, как бы говорить о том, что мы можем реализовать некий проект, вообще бессмысленно. Во-первых, мы про это не говорим. Во-вторых, проектная культура – это большая культура, требующая специального изучения. Если вы не прослушали ни одного курса, а желательно 2-3 из разных традиций, да, то есть американская проектность, европейцы как видят проектность, японцы как видят проектность методологической традиции, как видят проектность современной России, Китая, да, вот когда вы бы разобрались, да, у вас бы появилось представление о проекте. Поскольку большинство людей даже приблизительного представления не имеют о проекте, а все их знание сводится к тому, что они определения вычитали в Википедии, о каких проектах можно говорить? Так о каких говорите вы? Вот вы говорите о проекте совместности, объединяя русский мир и украинский. Наша новая книжка. Смотрите, мы те, кто разбирается с этими словами, пытаясь их уточнить. Мы предъявили институцию как инновационную конституцию. Мы издали недавно книжку «Доктрина». Не стратегия, обратите внимание, доктрина. Где содержатся замыслы, которые могут выступить основанием для нескольких конкурирующих стратегий внутри Украины. Да? Вот мы же так не мыслим. Мы предпочитаем не отбрасывать никакие стратегии. Вот есть националистическая стратегия, отлично. Есть либеральная стратегия, великолепно. Есть социальная или коммуно-социальная или коммуно-социалистическая стратегия, отлично, великолепно. Есть технологическая, да, или технократическая стратегия. Тоже стратегия с учетом искусственного интеллекта обалденно. Больше стратегий разных.
в их конкуренции можем что-то вырисовать. Потом оттуда уже будем доставать проекты, программы, планы и так далее. То есть мы попытались помыслить основание всех всяческих проектностей, доктринальные основания. Мы же могли тоже, как большинство экспертов делают, написать какую-то стратегию. Но мы за это даже не брались, потому что стратегий в Украине больше, чем одна. Проблема в том, что мы не пытаемся создать конкурентное поле этих стратегий. Националисты думают, что их стратегия единственная, правильная. Остальные все, может быть, даже не стратегии, но если даже признать их стратегиями, то они неправильные, поскольку ведут к русскому миру. Они же только в одном лице против русского мира. Все остальные – это русский мир. Да. Вот у них такое представление, понимаете? Как бы я не считаю, что как бы либо же националистическое, либо русский мир. Кроме националистической есть еще десяток стратегий, которые не русский мир. И никак не ведут к России. От слова вообще. Поэтому, если мы будем спокойно, да, без упреков друг другу в работе на врага и агентурной работе на него, да, обсуждать совместность, у нас что-то получится, может быть, даже в стратегическом ключе. А если повезет в этой жизни, то мы еще и проекты несколько сделаем. Например, общенациональных. Да? Но для этого нужен разговор, для этого нужна совместность, стратегическая совместность, да? Конкурирующее пространство стратегий. А с кем с той стороны вы бы говорили? С какой? С российской. Вот, смотрите. Та сторона, она тоже многоплановая. Это и Европа, это и Китай, это и Россия. И Россия должна быть внутри этого общения, а не единственным представителем этого общения. Поэтому говорить надо со всеми. Если война как бы сейчас нас развязала с доминированием России, она по-любому это сделала. Война, кроме прочего, одним из своих последствий имела уничтожение доминирования России в экономике Украины. Поэтому Россия скатывается у нас на 3-4 место партнеров. Так экономики нет. А как вы ее будете строить? С Россией, с Европой, с Китаем, со Штатов? Это же очень важное представление. Конечно, нет. Но ваш выбор и определит ваше будущее. Если мы заключили сделку со Штатами по поводу редкоземельных металлов, то это какой-то трек или тренд или путь будущего. Если мы наладили какие-то отношения с европейцами, там хоть поляки и протестовали, это другой направление, трек, путь будущего. Но если мы всю войну уничтожали всякое сотрудничество с Россией, то этот путь переместился вниз. Это ж, ну как бы, вот просто навскидку вы начинаете размышлять, и вы это просто видите. Даже с Турцией у нас может быть более плодотворные отношения, чем с Россией. Ну, потому что война будет иметь последствия. Их нельзя вот так вот взять и элиминировать, перечеркнуть. Да, Россия в результате войны скатилась в приоритетах Украины на 3-4 место. Ну, я не говорю, что ниже, потому что я пытаюсь оценивать послевоенную перспективу в длинную, да, хотя бы на ближайшие 10-15 лет. Вот там Россия, да, займет свое 3-4 место, а не первое, как было раньше. Увы. Просто есть ли разница отдавать условно, ну, какой-нибудь порт или зерновой терминал россиянину или американцу? Все равно же отдаем. Смотрите, если бы во время войны у вас у виска не был пистолет, оружие или бомба, то, наверное, разница есть. А если вам к виску приставили пистолет, то у вас выбора нету. У вас никакого выбора не было. Вы не могли отдать порт русским. Никак. То есть русские представили пистолет к виску. Это как бы фантазии ниоткуда. Но порт-то у американцев. Так, а был у нас выбор? Можно, конечно, рассуждать, пофантазировать. А что бы было бы, если бы мы
иначе, вот ничего бы не было. Потому что мы с пистолетом у виска. А фантазировать можно сколько угодно. Но это же образ жертвы. То есть вы сейчас Ну, прячете, получается, вот эту... смотрите, подождите, вы сейчас прячете, получается, вот этот вассальный статус, вот это лизоблюдство, идолопоклонничество, преклонение перед Западом, прячете за темой жертвы. Мы же ничего я не жертвовесие. прячу. Мы Я вам война, говорю у нас ровно пистолет у другое. виска. Когда пистолет у вашего виска, вы не думаете о том, что вы действуете как жертва, потому что вы жертва и есть. Со всеми психологическими, политическими и другими моральными последствиями вы будете разбираться потом, когда выживете. Если вы не выживете, то не будет кому потом разбираться с этими последствиями. Так, а подождите, кто хочет убить? Ну вот смотрите. Я не знаю, и хотят вас? ли, подождите, Вы в какой стране сейчас послушайте, находитесь? и хотят ли убить? Смотрите, тут Нет. же возникает вопрос. Хотят Александр, убить или хотят изменить? секунду. Поэтому мы Александр, давайте доведу до вашего следствия. только и уделяем время проектам, Александр, уделяем время вот для этим меня темам. это не теоретический вопрос. Я нахожусь в Киеве под бомбардировкой. Для меня это не теоретический вопрос. Мне не надо спрашивать, кто меня хочет убить. Вы в Киеве сейчас? Вот в Киеве? Нет, я не в Киеве, конечно. Нет, поэтому для вас это теоретический вопрос, а для меня не теоретический. Я четко вижу, кто меня хочет убить. Я не одну ночь пережил. Послушайте, я тоже не одну ночь пережил, находясь в Киеве. Поэтому я не понимаю, откуда у вас берется вот как бы эта постановка вопроса о жертве и о чем просто Убить, еще раз, это просто очень важный философский вопрос. Да? То есть убить важные что? философские вопросы бывают для живых людей. Для мертвых людей не существует важных философских вопросов. Но мы же с вами живы сейчас. Поймите эту простую вещь. Поймите, это простая вещь. Тут не надо 7 пядей во лбу. Для мертвого человека нет важных философских вопросов. Для живого есть. Но чтобы остаться живым и поставить важный философский вопрос, вам надо остаться живым. У вас нет возможности поставить философский вопрос иначе, если вы будете мертвы. Смотрите, нейтральный статус, что там еще хочет агрессор? Что хочет агрессор? Смотрите, мы принимаем это решение о нейтральном статусе, когда останемся в живых. Вот после войны, я же не поменяю свою точку зрения, я опять буду отстаивать нейтральный статус. Но пока идет война, я говорю, да, нам нужна помощь от НАТО. Ну я же нормальный живчик, я хочу выжить. Поэтому я и говорю, нам нужна помощь от НАТО, но вступление в НАТО после войны нам не нужно. И у меня никакого противоречия не возникает. Потому что если потом опять война, опять мы будем просить помощи у НАТО. Да. И противоречия у меня тут никакого нет. У меня нет противоречий. Я не противоречив в этом плане. Просто есть, предельная цена, понимаете? Какая? Назовите. Я назвал, это смерть. Ну, не выживание. А у вас какая предельная цена? Ну так смотрите, получается, а за что тогда смерть? За то, что вы плохо думали. Вы можете умереть, потому что плохо думали, потому что ставили какие-то приоритеты, которые действительно не способствовали выживанию. Вот это цена. Когда пистолет у виска, думать надо быстро. И не о том, жертва ты в этот момент или не жертва, а о том, как выжить. Ну, Украина выживет? Украина выживет, выстоит. Останется только вопрос, какая Украина выживет. Что от той Украины останется, когда она выживет? Но это второй вопрос. А Украина выживет. Заметьте, не как государство, даже не как общество, которое сегодня расколото. Украина выживет как перспектива, как идея. Мы даже, может, имя потом ей поменяем. Она не Украиной будет. Но в этом своем качестве она выживет. Сергей Датюк был моим собеседником сегодня. Спасибо вам большое за время и интересный Спасибо разговор. вам. Друзья, берегите себя. Всем добра и света. Увидимся обязательно. До скорого.